Богдан Залесский. «Две смерти», читает Павел Беседин. Год они любились, навек разлучились, и сердца обоих вдребезги разбились. Девица томится в светлице новой, а казак уложен, мать сырой Дубровой. Девица поникла к пуху изголовью, а казак к жупану, облитому кровью. Девичьи лекарства, меды вареницы, а казак хоть каплю подали водицы. Девицу вся семья с плачем обнимает, а казак уж ворон, каркнул и слетает. Оба отстрадали, грудь сожгло обоим, и заснули оба вечным сном покоем. Девицу со звоном с лютней зарывают, а казак над бледными только волки воют. Девичью могилку холят и лелеют, а казачьи кости по ветру белеют.